Многие люди не любят тополиный пух, но мне кажется, что он вносит в нашу жизнь какую-то сказочность, когда несколько дней, неделю что-то летает в воздухе. Я наблюдал, как дети очень любят гоняться за ним. Такое ощущение праздника, может быть, детского восторга какого-то, я попытался передать в этой работе. Тополиный пух, жара, июль, ветер уносит в небо. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега, снега, снега. Коллекцию.